во-первых, для того, чтобы мужчине со мной встретиться, я не из тех людей, не из тех девушек, которые там ходят на свидания. Я очень редко кого к себе подпускаю. Возможно, тебе гораздо интереснее не какие-то физические подарки, а когда человек тебе реально что-то помогает. Наверное, это очень плохо. Но я сегодня уже нахожусь в такой привычке, что я все делаю сама. И мне от этого так хорошо и спокойно, что мне не надо никого просить. Мне проще пойти сделать самой. Я придерживаюсь такого правила. Если человек захочет что-то сделать, его не надо просить. Он это сделает просто так.